Вы замечали, как птицы стучат в окно, и сердце замирает от дурного предчувствия? Говорят, это к беде. Но так ли это? Давайте разберем, что стоит за этой приметой и есть ли в ней что-то мистическое. В народе верят, что птица, стучащая в окно, предвещает несчастье. Эта примета пришла из древности. Люди думали, что птицы – посланники духов. Но правда в том, что птиц привлекает свет, тепло или отражение стекла. Например, воробей может стучаться, защищая свою территорию, а синица ищет укрытие в холод. Это природа, а не судьба. Так что, если птица постучала в ваше окно, примите это как знак жизни, а не беды. Иногда природа просто напоминает нам, что вокруг есть красота и гармония. Открывайте окна миру, а не страхом.